Здравствуйте, друзья! Скоро будем начинать строительство русской печи в основном доме. Дом еще пока не готов, кровля полностью не покрыта и печку строить рано. А здесь, в банном комплексе, у нас построена каменка периодического действия и кассетный камин. Хочу показать вам наш камин спустя год после окончания работ. Из чего построен камин и чем мы его отделывали, уже есть видео. Я его размещал и повторяться не буду. Ссылку на первое видео оставлю в описании. Давайте просто посмотрим. Если будут вопросы, задавайте в комментариях, с радостью отвечу. Всем пока, до новых встреч!